привіт привіт! З вами програма Сонячне коло і я, її ведуча Юлія Арделян. Із самого раннього дитинства ми всі починаємо грати у різні ігри. Хлопчики полюбляють машинки та солдатиків. А ми, дівчата, більш за все любимо грати у ляльки. Там можна нафантазувати все, що завгодно, придумати будь-яку історію та гратися, ніби й насправді мільйонами життів. Ти уявляєш себе і вчителькою, і пожежним, і співачкою. Коли тобі десь 6 років, ти можеш бути ким завгодно. Чому ж не виходить бути всіма й одразу, коли трохи подорослішаєш? Тут на допомогу розмаїттю твоїх талантів приходить театр. Театром називають видовище такий вид мистецтва, де гармонійно поєднуються усі види творчості. Літератури, музики, хореографії, вокалу, образотворчого мистецтва та багатьох інших, де ти можеш побачити драматичну дію, головні ролі, в якій виконують актори. Театр починається лише там, де з'являється глядач. Він передбачає не тільки колективне зусилля акторів, сценаристів, хореографів, костюмерів, гримерів та режисера в процесі створення твору, а й колективне сприйняття. І своєї естетичної мети театр досягає лише в тому випадку, якщо сценічна дія знаходить відгук глядачів. Весь світ театр та ми в ньому актори казав колись великий класик. Але як навчитися досконало грати свою роль як на сцені, так і у житті? Про це нам сьогодні розповість. Народний дитячий театр Сінія Птіця. Завітали ми сюди не випадково, адже нещодавно весь світ святкував День театру. А саме цей колектив яскравий приклад не тільки злагодженої праці, а й безмежної любові до своєї справи. Сінія Птіця це велика дружна сім'я. Адже керівник, педагоги, хлопці, дівчата та їхні батьки не тільки однодумці, а й співучасники творчого процесу. Тут панує особлива атмосфера доброзичливості, взаимоповаги, довіри и підтримки. Наш театр – это живой многоплановый организм. В нашем театре занимаются ребята с 3 до 18 лет. Иногда у нас играют наши выпускники даже театра. А выпускниками мы своими гордимся, потому что за столько лет работы в театре я поняла, что именно театр делает настоящих людей. И когда они уходят в жизнь, то мы радуемся их успехам, мы следим за их жизнью, и мы гордимся тем, что когда-то они у нас занимались. Мы хотим, чтобы из наших ребят выросли культурные, многосторонне развитые личности. Найочікуваніша подія для дітей це традиційний конкурс Моя улюблена незіграна роль це творче змагання, яке дає кожному юному акторові незалежно від рівня підготовки та майстерності зіграти умріяну роль. А для глядачів це цікава вигадана подорож по сторінках знайомих і нових історій. Да, пусть буде так. З згоден я. ні жаворонок на княт, бо йод утром. И в небе не заря блистает перлом утром. Когда-то милая моя, я в небе Цинте увижу лик туманный. Пускай приходит смерть. Она мне гость желанный. Ах, нет, пускай он так не смеет говорить. Не я. Ну, я вас успокою. На этом месте книжку я закрою. До завтра мы еще дадим роман жить. Как хорошо кругом. За книжкой Шекспира готов я здесь забыть все три волнения мира. В волшебной этой тишине, когда гармония созвучий, так нежно слух ласкает мне великого Шекспира стих ведучий. Да, хороши стихи, и тихие шумы свы аккомпанируют их чудно. Но, милый друг, понять не трудно, что в них всего милей. Читайте их в Как мы умеем мстить? А а с чулей. Они судьбой своей напоминают мне о чем? Так, ни о чем. Так отчего чего же вы так сильно покраснели? О чем вздохнули вы тайком? Ну, правда, ни о чем. Сильвета, милая, но я обязан вам сказать, что ваши глазки не умеют лгать. О чем вы думали? Я думал вместе с вами. О вас и обо мне. Что, верно? Может быть. О том, что ненависть между нашими отцами, и нас так точно можно погубить, что я не прав. Ну да, вы отгадали. Об этом я без слез подумать не могу. Я не ждала такой печали к вам относиться, как к врагу. Зачем и почему? Над этой загадкой теперь нередко плачу я украдкой. Когда меня отец два месяца назад взял из монастыря, он мне сказал сурово, «Смотри сюда, дитя, Здесь Беркамена сад, а он наш зрейший враг. Так слушай, дай мне слово, что будешь всячески стараться избегать с ним и с его сынком малейшего знакомства. Я прокляну тебя, смерть лишь создать. И помни, Беркамен обращает переломство. Раз навсегда тебе как отец скажу, ты их должна считать смертельными врагами. Я обещал. и судите сами, как обещание я держу. А я-то, я, я исполню клятву эту. Я ненавидеть обещал Сильвету, а я ее люблю. Да это грех ужасный. А так, Нет, не предобьюсь сознание. Припомните мне, милая моя, как и у них вражда слепая эта закралась в семьи к нам. Мы повинуемся озлобленным отцам. І, значить, ми Ромео і Джульєтта. В кожному з нас на рівні підсвідомості сидить якийсь літературний герой, або герой коміксів чи кіно. Тобі здається, що його образ ніби написаний саме для тебе. Адже ти такий самий, або навпаки, це твоя протилежність, людина з великої літери, якою ти завжди пишався і мріяв стати. У своїх мріях я, наприклад, уявляю себе в ролі примхливої Скарлетта Хара. Улюбленную фразою и была, я померкую це завтра. А ким же уявляется водите? Я вот уже 2-3 года мечтаю сыграть роль Шерлока Холмса. И вот, как раз в спектакле мне предоставилась роль Сыщика, как раз для того, чтобы подойти к несыгранным ролям. Сейчас я ищу инсценировку на Шерлока Холмса, очень сложно, потому что хороших сценариев на Шерлока Холмса, к сожалению, нету. Ну, сейчас нашел один материал, надеюсь, что руководителям он понравится. И будем пробовать Шерлока Холмса. Я давно хотела сыграть Ассоль. Я бы хотела сыграть Джульетту. Хотел бы сыграть угольщика Петра из сказки Гауфа «Холодное сердце». Я бы хотела сыграть, э, даже не знаю, я бы хотела сыграть Золушку. Никаких экзаменов с Николаем Николаевичем мы не устраиваем было бы желание, было бы стремление и была бы какая-то перспектива, что я хотел бы вот того-то и того-то и того-то. То есть что ты для этого делаешь? Ты прочитал книгу о выдающемся актере, ты посмотрел прекрасный фильм, ты пошел на спектакль, ты себя к этому готовишь. Нельзя так «я хочу» лежать как обломов «я хочу» и ничего не будет. Значит, нужно двигаться, нужно работать в этом направлении. Чем театр наш гордится? тем, что есть один единственный лозунг: труд, творчество и терпение. Ну да, тебе хорошо, а я натерла себе ногу. Я тоже натерла. Правую. А ты какую? Левую. А что это? Куда мы попали? Какой странный город? Да. Почему эту страну называют королевством кривых зеркал? А ці дві лисички сестрички і на сцені будуть грати дзеркальне відображення одна одної. І як же тут відчутна любов сестер? Адже Катя на відміну від Даші, давно вже не займається в театрі, а прийшла сюди знову тільки заради своєї сестри. І не подумайте, що Катя не любить театр. Нічого такого. Просто їй більше до вподоби кінний спорт, де вона ніби стає одним цілим із кіньми. Я рішила допомогти Даші зіграти яло. Не сыграла роли Даша Оля, а я ела э, Кривые зеркала, королеса кривых зеркалов. Мне нравится быть артисткой, мне нравятся аплодисменты, и, и мне очень хочется стать артисткой, потому что мне нравится, что когда мне аплодируют, что я получаю много дипломов, что со мной... Разговаривать, что со мной э, играют. Я хочу быть известной артисткой или, может быть, фигуристкой, чтоб к ногам моим сыпались розы, чтобы мне задавали вопросы, чтоб снимали в кино и по телеку, чтобы я полетела в Америку. Кем я буду, еще не решила. Но для мамы я кофточку шила И сказала мама мне тихо Из тебя бы вышла портниха Я портниха? Ну вот, это ново Я пою, как сама Пугачева Кем я буду, еще не решила Но для бабушки фартук я шила и сказала бабушка тихо, Из тебя бы вышла партниха. Я партниха? Как это нелепо, Я в большом, И партнер мой лепо. Кем я буду, еще не решила, Но весь дом между делом обшила, И соседка сказала мне тихо ты будешь известной партнихой. Сразу снимут в кино и по телеку и отправят на конкурс в Америку. Если так, я, пожалуй, согласна. Я и вправду вечью. Первоклассно! Але не все могут так чудово рассказывать вирши. Мало того, что нужно выразно передать весь настрой и смысл, Та ще й про текст не можна забути. Секрет, як швидко запам'ятовувати вірші, нам розповів Данило. Щоб щоб слова, було темно, і не мішало. По телевізору буде одна ерунда тоді, і ти не зможеш відвлекатися. Комп'ютер буде сильно громко і не зможеш його включить. Включаєш лампу, коли всі спять, і вчиш. Так більше і лучше запам'ятається. Данило один з багатьох учнів, які недавно прийшли займатися в театр. Вони розповіли глядачам сонячного кола, яким було їх перше заняття, чому вони вже встигли навчитися та які ролі вже зіграли. Я поучаствувала в спектаклі один раз, але думаю, що мені ще все впереди. Я хочу розвивати свою пам'ять, спілкуватися з людьми, з культурними людьми. Хочу знайти нових друзів. Ну и просто повеселиться. Ну я пришел и, и сразу застеснялся. Потом сел в уголочек, я ничего здесь не знал, не знал, как никого зовут, я вообще ничего не знал. Но э, я сразу со всеми подружился, и все было хорошо. Я участвовал в спектакле, играл роль, ну, в школе на некоторых конкурсах участвовал. Есть даже первые места. Ну, у меня у самой получается. Я сама чувствую, что это мое. Буду учиться, выступать на сцене, очень хорошо запоминать разные тексты.